Но вообще это неправильно, конечно. Наступление беременности возможно в течение года после начала половой жизни, без предохранения. Молодая пара должна привыкнуть друг к другу, физиологически они должны, пообтереться. Не всегда бывает, что беременность наступает сразу. Все мы разные люди, у всех физиология разная, поэтому беременность нужно и планировать, и ждать в течение года после начала половой жизни. Чисто физиологически, конечно, это может быть показаться то есть если лечь березкой, что быстрее затечет сперма по типу того, что центробежной силой затечет быстрее и попадет в полость матки, но вообще это неправильно. То есть во влагалище у женщины есть слизистая, сперматозоиды достаточно подвижные. Это зависит, скорее всего, от дня цикла, от положения, лечь на живот, не вставать, держать ножки кверху. Это все не имеет под собой никакой почвы, основания никакого нет. Но на чем основано вот это предположение, да? И очень часто приходят женщины, спрашивают, может быть, мне получить горячий укол, мне советовали, что после этого мы знакомые. Основано на том, что горячий укол – это хлористый кальций или глюконат кальция, он обладает сосудорасширяющим действием. И раньше хлористый кальций и глюконат кальция назначали вкупе с противовоспалительной терапией. То есть это, хлористый кальций улучшает проницаемость сосудов, обладает сосудорасширяющим действием. Но если, допустим, есть у женщины воспаление, то вкупе с хлористым кальцием, в принципе, можно. Но такой миф, что только хлористый кальций получите, я забеременею, под собой тоже не имеет никакого научного доказательства. Вот это тоже неправильное утверждение, потому что можно, чем чаще заниматься сексом, то есть можно достигнуть такой чистоты, что сперма становится стерильной. То есть с каждым разом, с каждым половым актом концентрация сперматозоидов в сперме, она уменьшается, и количество, естественно, подвижных сперматозоидов уменьшается. То есть, если заниматься молодой парой, да и вообще, если заниматься с целью запланировать беременность, достаточно заниматься сексом 3-4 раза в неделю. Это тоже неправильно. Как я сказала, сперматозоиды, они подвижные. И бывает такое, что очень часто сейчас, когда пенетрацией занимаются, то есть, петингом называется, это игра, даже без проникновения, а девочки с ненарушенной девственной полевой беременеют. Потому что даже капелька предэокулята, то есть когда идет смазка, эта первичная, даже она может содержать сперматозоиды.